нас любезно приютили здесь, в этих стенах, потому что из других стен нас не менее нелюбезно выгнали. Вот. Противные организаторы КП не ходите туда никогда, антиреклама, нас здравствует. Сегодня мы отмечаем день рождения Андрея Кузьменко, лидера гурта группы Скрябин». Поэтому настоятельно просим вас не грустите, и не рыдать здесь, потому что у нас праздник, все дела... И желаю вам хорошего настроения. Сегодня для вас будет играть альбом Радио Любовь. Украиному. И для вас выступает новозделан, новоядленный, какой синоним еще понимает, дуэт Ром». У нас просто еврейские фамилии, которые не очень красиво сочетаются. Поэтому будем так называться. Ну и начнем, наверное. Да, на пару еще информации. Там стоит коробочка на баре. Э, чудесного бармена, который вам может налить, чтобы отпраздновать день рождения. Коробочка для сбора коштев в э, фонд с Андрея Кузьменко для деток. Вот. Еще надо напомнить, что после всего этого действия, которое сейчас происходит в 25 заведениях Харькова, будет автопатия в животе животе, там где будут крутиться в смысле не в этом животе, а в. Чё то не задалось стендапно. Да. В общем, там будут крутиться ремиксы, и можно классно, наверное, отколбаситься. Этого слова уже никто не употребляет. Все понравилось.